Здравствуйте, дорогие друзья, подписчики, канал Таро Мастер Сони и все гости канала. Приветствую вас, мир вам и вашему дому. И благодарю всем, которые пришли послушать, поддержать просто или интересуются действительно услышать ответ, который мы получим в этот расклад. А тема «Стучить, гремит, стучить на пороге стоит». Что уже на пороге у вас? И надо ли открывать дверь? Стучить? А, кстати, хотела предупредить, у меня бывает такое. Стук в двери, а за двери никого нету. Так что не спешите открывать дверь. Если вы увидели, что за двери там никого нету, а стук есть, не открывайте. Это бывает, когда просится, хочет войти в ваш дом какая-то нечистая сила. Так что лучше не открывать, чтобы посмотреть, а кто там и что. Ну, если не остался у двери, значит, и неинтересно знать, кто. Иногда дети могут играться. Ну, постучали и побежали. А вам зачем открывать? Да, очень часто, как именно через детей, самое невинное, играются вот такие нечисти. Так что имейте это в виду. Тема такая, потому что гремит, стучит, на пороге стоит. И давайте будем смотреть, кто там у вас на пороге. Я, как обычно, в своем репертуаре предлагаю 3 варианта, чтобы раскачивали своя интуиция. Вот на мой канал приходят такие люди, которые с даром, но не очень уверены, чувствуют, но не очень уверены в себе или не знают, откуда начать и так далее, и так далее. Не буду подробно, и это неспроста. Я проходила такие моменты, мне помогали. И вот сейчас я помогаю другим, как подсказки даю, как распаковываться и так далее. Да, кому интересно, у меня под видео найдете мой телефон, там WhatsApp, как WhatsApp и Telegram. Пишите смски, сообщения оставляйте. Как смогу, отвечу. Иногда я очень занята. Буквально, так что могу и на следующий день, если не успею вовремя. Просто ждите, если действительно вам хотелось бы со мной о чем-то поговорить. Так, первый вариант. Пошли. Давайте сперва увидим подсказка отсюда. Гремит, стучит, на пороге стоит солнышко. Открываем дверь широко, потому что это кармический старший аркан, это кармическая ситуация. На пороге ваше солнышко. Оно может прийти к вам в виде человека, тот, который вы долго ожидали или вообще не ожидали. Но карта Солнца, как аркан, сама по себе говорит о перемене. И это будут положительные перемены. Они начнутся как раз стук в дверь. Стук-стук. Открывайте, а там солнышко. А там кто-то, который несет в вашей жизни перемены. Принимайте. С открытым сердцем принимайте такой человек. Даже если это незнакомец,
который просто постучал, а могу ли попросить стакан воды? У меня и этого было. И я не понимала в тот момент, что я принимаю у себя в дома ангел во плоти. Да. Была такая ситуация. Не надо презирать людей. Даже если человек выглядит не очень так классно одетый или что. Но давайте не будем увлекаться, хотя я неспроста об этом упомянула. Значит, кому-то нужно услышать. Это солнце, этот человек, который постучал в вашу дверь, считайте, что с этим человеком, посредством этого человека, постучила радость, пришла любовь, взаимность и счастье. А знаете, иногда так начинается знакомство. Это относится сейчас для некоторых, сугубо для некоторых из моих девочки, которые смотрят видео, расклады, делают ритуалы, но никуда не выходят в социуме. Я однажды говорю, ну выйди же. Это как в тот анекдот, когда человек молился, усердно молился. Господи, Боженька, дай мне выиграть эту лотерею, мне так нужны деньги. Я никак не смогу быстро заработать такие деньги, а мне позарез они нужны. Боженька, помоги мне. Господь слушал, терпел и проговорил: дай мне шанс, купи себе лотерейный билет. Но это очень старый анекдот, вы знаете. И так и с вами, девочки мои. Ну, дайте шанс себе, выйдите из дома. Ну, где-то с подружки, где-то в кафе выпить, на парк, на прогулку. Дайте Боженьку шанс, чтобы встретить вас, этого человека. Нет? Села там, работа, дом, работа, и ждет. И вот, когда увидел Господь, что вы не очень любите социум, есть такие, я говорю, сугубо некоторые из вас, вы себе сейчас узнали, придет у двери, да. Или адрес спутал, или в виде краны починить кто-то. Вы позвали и ожидали. А это ваше солнышко, это ваша любовь, тот, которого вы долго ожидали. Так что, а другие будут какие-то, открывается дверь, буквально стучится в ваши двери какая-то перспектива, шанс на очень хорошая работа, новая работа. Очень светлая перспектива. Кстати, принимайте предложение, если к вам, да. А сейчас давайте еще 3 карты, чтобы выяснили. Еще больше хочется узнать. Вот, уже побежали. Так, куда побежала? Ух ты! Туз воздуха. Но здесь оно нарисовано как перышко. А перышко – это знак свыше. Открывается дорога, новая возможность. Вот, новая дорога. Вам нужно пойти по этой дороге, не надо колеблиться, потому что она будет солнечная, она будет наполнена с радости. 9. Нет, это... Да, 9. 9 посохов. А вы такая. Вы защищаетесь. Там
9 замки поставили на свою дверь. И это может быть не буквально дверь вашего дома, а может и так. Это может быть дверь в ваше сердце. Вот так, как белая волчица. И вот принимайте в щеки, ну, в жезлы, любая попытка вторгнуться в вашу территорию. Вы не подпускаете в свое сердце, своя территория так легко. Я не случайно начала с тем, что вы как-то замкнутый человек. Когда я говорю, вы не любите особенно много толпа, там, где много людей, это потому, что вы немножко замкнутый в себе человек. Вы не любите рассказывать слишком много о себе, не даете знать. Да, а некоторые обжигались по-страшному в личных отношениях. Некоторые, кто выбрал первый вариант, повторяю, обжигались и обжигались по-страшному. И как следствие этого вы держите оборону. Вы на щеку все время. Да, вот почему высылает свыше. Это свыше вам выслали. И пятерочка пентаклей. Потому что вы боитесь. Вот почему так. Настороженно к незнакомым. И вот такие странные явления, потому что вы боитесь опустошений. Когда я сказала, что вы обжигались по-страшному, это было полное финансовое и духовное и эмоциональное опустошение. Кто-то так нагадил вам в душу, но так нагадил, что с годами потом не смогли, да, привести себя в чувство. Это сугубо для некоторых. Не тяните все на себе. Magician. Да. Но это будет буквально магия любви. Боженька знает, как открыть ваше сердце. Оно закрылось давно. Вам хочется открыться. Вам хочется любви. Вам действительно хочется настоящие отношения, построенные на взаимности. Но это как, понимаете, как инстинкт сохранения у вас уже. Просто инстинктивно отталкиваете из-за страха от боли, которые вы прожили. Опять повторяю, сугубо для некоторых, не для всех. Но здесь будет магия. Солнце и магия – это волшебство. Волшебство, мир света, это свыше. И, кстати, это вмешательство самого Бога. Этот человек, с которым вы встретитесь, вы были, это из прошлого, из бесконечности. Вы уже встречались в другая ситуация, в другой жизни. И так что вот это преодолеет перышко. Знак, знак, знак. У вас будет знак. До этой встречи у вас будет знак. Запомните. И маг. Очень часто карта маг. Не все тарологи так читают, но так как я с гематрией тоже занимаюсь, и я говорила, что все 22 старшие арканы соответствуют на 22 буквы в еврейского алфавита. И это как раз оно и выглядит, если я вам покажу, что вверху, то и вниз, как буква Алеф. Оно так и выглядит. А буква Алеф стоит за Бога.
Вот запомните, божественное проявление здесь тоже можно прочитать. Особенно, когда два старшие аркана выходит Солнце. А Солнце что это? Это какая-то энергетика марсианская. Да? Сильная, марсианская, огненная, светлая. Без Солнца нету жизни. Это просто замечательный аркан. Два входят. И поэтому я сказала, сам Боженька высылает вам человек. И будет знак, открывается дорога. Для вас открывается дорога. Так что все эти ваши страхи, которые заставили вас огородиться, защищаться все время, из-за страха от потери, которые были у вас, они уйдут. Вот что стучит и гремит. Ух ты! Ангелы что скажут? Мои ангелы подтверждают или дополняют. Медитация. Вам нужно медитировать. И когда вы медитируете, посмотрите, кто здесь, ваш ангел. Он дает, я сказала, подсказка будет недвусмысленная. И слушайте своя интуиция. Вы почувствуете, когда это время. Оно уже на пороге. Да. И будет самое перфектное время. Слушайте, слушайте. Ах, как загадочно. Ну, прекрасный первый вариант. Я надеюсь, вы меня услышали. Не пропускайте открыть дверь своего сердца здесь, потому что вы боитесь от магии, вы боитесь от манипуляций, вы слишком много здесь закрываетесь. Этот страх надо убирать. Разумная осторожность, да, но страх слишком, да, который закрывает вас, нет. Достаточно быть осторожными, все. Вот такой был первый вариант, мне понравился. А мне еще хочется отсюда одна карта, подсказка для первого. Ты куда пошел, мое нескончество? Так, давай, говори, расскажи. Вот, посмотрите, предупреждение. Меч короля Артура. Кто был способен вытащить этот меч из камня? Этот меч долгое время как заколдован стоял этот камень. Вы знаете историю короля Артура, я не буду сейчас. А кто не знает, поищите в интернет, очень интересная история. Только король Артур в молодом возрасте был способен вытащить этот меч, потому что такой меч, вот этот заколдованный, мог вытащить очень праведный человек. К вам праведный человек идет. И вы получите как перышко предупреждение. Возможно, найдете перышко у своей двери, когда вы возвращаетесь домой или по дороге домой. Вы боитесь. Я говорю, потому что боитесь боитесь, что за вас наблюдают люди, которые потеряли свою совесть и вредили вам. Я говорю, кто-то здесь, да, власть имеющие какие-то. Ух, боже ты мой, убери эти страхи. Ага, и все это было из-за треугольника. И привело вас вот в такое бездействие. Вы не могли сдвинуться после такого удара. Да, маска. Вы очень боитесь от людей под маской. Большинство в социуме несут, к сожалению, маски. Но вы тоже. Вы притворяетесь, что у вас все хорошо. А внутри, да. Из-за разбитое сердце. Карты подтверждают все, что я сказала до этого. Не бойтесь. Не бойтесь. Тот, который приходит к вам, будет праведный, как
Неспроста сравнение с короля Артура я сделала. Так. Да, это уже спросили. Двоечки. Тарам-та-там. А здесь рыцарь мечевой. Ничего себе. Сам собственной персоной нарисовался рыцарь мечевой у вашей двери. Это молодой человек, возможно, военный, потому что мечи это, возможно, профессия у него связана с металлом. Все, что с металлом связано. Возможно, татуировки делает. Но по стихии воздуха, мечи, возможно, он еще и работает с менталом, с головой. Проекты, прогнозы, возможно, говорит, вещает. Все, что в голове, думайте, все, что в голове. Это может быть мужчина для некоторых. Ну, в принципе, эта карта говорит о мужчине с темными волосами. Ой, эта карта рыцарь мечей, это, как сказать, он приносит какие-то неприятные новости. В принципе, мечевой рыцарь или, сейчас скажу, в принципе, читается одно из значений как неприятные новости у вас. Возможно, связано по здоровью, с какие-то резкие перемены. Возможно, по деньгам какая-то неприятная неожиданность. Возможно, где-то на работе к вам придет человек, который как злой гений, очень умный, но агрессивный немножко. В любви такой человек приносит холодность. Это аркан сулит холодность и злость. Возможно, ваш партнер злой сейчас на вас, обиделся, поссорились. Или вы услышали какая-то плохая новость, и вы обиделись и поссорились. Да, здесь надо держать свои эмоции на коротком поводке. И никак не бойтесь менять свои планы. Давайте увидим, с чем связаны эти новости. Классическое значение. Да, еще хотела добавить. Если у вас такой мужчина, партнер, с которого вы то расставаетесь, то снова соединяетесь, в принципе, когда выпадает рыцарь мечей на вопрос о любви, это ненадежный партнер. Если вы хотите строить прочные, длинные отношения, которые заканчиваются, естественно, с созданием семьи. Нет, он не готов к этому. Он приходит, уходит. Приходит, уходит. Не это, если вы подумали о партнер, да, стучит в дверь, этот человек не готов создавать серьезные, длинные, прочные отношения. Чтобы знали одно из значений этого. Какая весточка он к вам приносит? С чем пришел этот рыцарь? Ой, ну да, кубка любви приготовил, и голубь мира придет мириться, типа. Ого, и колесница. Перемены хочет. Ага. Ну, слушайте, эти отношения с этого рыцаря, который у вас у двери,
Для вас это как прохождение уроков, как обучение. Это и для его, и для вас. Вы взаимно какие-то уроки усваиваете. Возможно, для некоторых из девушек это человек, с которым вы в институте, например, обучаетесь, или в какой-то, ну, кружки, там, клуб, курсы проходите вместе. И не только для девочек. И иногда рыцарь мечевой может быть и девушка. Да, потому что, ну, как Жанна д'Арк. Да. Так что каждый под себе. Приходится любовь. Это начало. Любовь в смысле туз, кубки. Тузы — это даже не то, что начало, потому что это не сформированная еще энергетика. Не определилась, но она вокруг вас. Потом приходит такая энергетика любовная. И хочет перемены. Хочет уже здесь что-то более, как сказать, более определенное. Хочет с вами пройти какие-то уроки. Что-то зацепило его в вас. И что это? Ну, ваша солнечная энергетика. Да. А может быть, созрел по солнцу, начал созревать для создания, ну, продвигать, так скажем, ваши отношения вперед. Но перемены, колесница точно перемена. А возможно, остановиться у вашей двери на машине, взял 3 пентакля, как Буратино, и вот тебе радость, вот тебе счастье. Здесь тоже, в чем негативная, в чем плохая новость? Это туз мечевой. Какая-то манипуляция приготовил он. Он приготовил какая-то манипуляция здесь. Так, неплохой человек, скажу так, хотя посмотрите, его стихия — это слова и манипуляции. Ох, как хорошо умеет разговаривать и убеждать. Вот в чем может быть не очень хорошая новость для вас, потому что он может сманипулировать так, что переубедит вас и увести вас от вашей дороги. В чем опасность? Слова переубеждения, слова манипулятивные. Еще один рыцарь. 2 уже жезловый. Но он же ходок. Понимаете, рыцарь жезловый и этот бесслаберный, это как у Лавелас. Немножко, имейте это в виду. А иначе манипуляции будут. Вот почему говорю, может быть не очень хорошая новость у двери. Но вот такая игра затеял. Будет выливать кубка любви перед вами, будет страстей разжигать, тем более солнце, у вас такая энергетика вкусная. А почему не покушать немножко из вашей энергетики? Пробивной прорывается новая затея, новая идея какая-то у него в голове, и он проталкивает эту идею, хочет это реализировать вместе с вами. Вы решаете, нужно это вам или не нужно. Дайте еще. Надо ли остерегаться от чего-то? Надо ли остерегаться? Отшельник. Но он сейчас одинокий. Но игрок. Да, вам надо остерегаться, потому что он игрок. Это игра. Это Маяковский отдыхает.
когда он начинает, вошел в роль, имейте это в виду. Но если вам приятно поразвлекаться, послушать и поиграть с ним, кому как. Вот такой был второй вариант. И третий вариант. Гремит, стучит, на пороге стоит. Ух ты! Семерка. Семерка. Ха. Белая мышь. Семерка. Семерка посохов здесь. Или к вам приходит такая мышь, беленькая, или вас хотят превратить в подопытной. Вы знаете, эти мыши пользуются в лаборатории. Опыт. А так что вот эта карта мне, я поэтому и остановилась. А в то время посмотрите на эту карту. Это дракон здесь. Глава дракона. 6 плюс 1, 7. Семерка посохов. В принципе, как аркан, говорит активность, что-то очень активно, очень быстро будет стучиться. Сейчас увидим, что. Но с вашей стороны нужна быстрая реакция, чтобы не сделали из вас вот такая мышь подопытная. Вам нужно проявить здесь твердость, вся твердость своего характера. Надо проявлять свой характер. Нельзя идти по головам, но я скажу, у вас защита. Вы здесь должны стать на защиту своих интересов, отстаивать свое мнение, чтобы вам не влияли на вас, потому что попробует, кто-то придет и попробует разубедить вас, что вы не на правильном пути, вы неправильно выбрали, это не то, не все. Надо стоять на своя позиция, надо защищать своя территория, свои намерения, свои мысли, чувства. Потому что если вы поддадитесь, вы потеряете свои цели. Но то, что приходит у вас у двери сейчас, очень-очень быстро и активно приносит изменения. Изменения. Что-то с вашей работой связано. Вот почему надо отстаивать. Вот на разделе. Надо отстаивать, потому что если вы, слушайте, кто-то вас будет переубеждать, а вам карта говорит, вам нужно стоять на своей позиции, защищать своя территория, свой интерес, свое мнение. И если поддадитесь на влияние, это приведет вас в пятерка пентаклей. Будет потеря. То есть то, что вам предлагают и хотят вас убедить, что это будет к лучшему, нельзя принимать. А это связано с любовью. Ой, возможно, кто-то скажет, да, тебе не нужна эта женщина, или тебе не нужен этот партнер. Да зачем тебе? Не слушайте чужое мнение. Кого надо слушать? Вот. Туз мечей – это ваша идея. Кого? Идея, прорыв, открывается дорога. Это ваша дорога. Надо следовать по своей дороге, а не по указ
или влияние другого человека. Потому что если вы примете совет и не слушаете своя интуиция, свой ум, это тоже ум, голова, да, мечи, дорога к любви у вас повернуть вниз, не будет дорога к любви. Да еще семерка. Еще одна. 2 семерки уже. И 8. Очень скоро. Это будет очень скоро. И давайте рассмотрим эту семерочка. Семерка, 8 жезлов. Нет, 7 огня и 7 стрелой. Обман. Отстаивайте, говорю, отстаивайте, кто-то попробует вас обмануть. Как обмануть? Ну, возможно, дадут вам неправильную информацию. Ну, например, у вас новая дорога открывается примерно на любви, да? 2 туза. А кто-то приходит, чтобы забрать у вас этот ресурс любви, ваша любовь, скажет: да, ты знаешь, я видела его, или я видел ее, или неважно что, ну какая-то фальшивая информация, ложь, обман, чтобы украсть то, что вам по судьбе у двери уже. Понимаете? Чтобы не потеряли шанс на любви, когда этот шанс уже у двери. Да, а потом будете в самобичевании, потом будете себя обвинять. Ну вот, новое, вот. А иногда самобичевание, когда мы обвиняем себя во все грехи мира, тоже может быть вот этот вор, который крадет у нас то, что приготовлено. Страх. Да-да-да, кто-то хочет вас напугать. Потому что вы на пороге изменения хорошие. Открываются 2 дороги у вас. И новые возможности, новые идеи. По любви тоже новая дорога. И вдруг, кто это? И вот безденежье. Карта пятерочка пентаклей и безденежье. Посмотрите. Да, потому что без любви деньги не будут. Просветление вам нужно. Встреча. Вот, у вас на пороге встреча. Встреча с любимым человеком. Вот. А кто-то захочет предотвратить эту встречу. То ли будут вам ставить палки в колеса, то ли будут вас обманывать, то ли крадник поставят. 7 мечей — это и крадник, магическое нападение. Всячески кто-то не хочет, чтобы вы встретили своего человека. Иначе... И эта царевна, она сама выпрыгнула. Это жаба-царевна, это подружка какая-то. Или, короче, женщина. И для мужчин, и для женщин это женщина-подруга. Типа, да, с короной напялила себе на голове, советы там раздает, да. Ох, как наквакала, как я говорю. Да, и опять вместе, это выходило день или 2 дня тому назад, не помню, но совсем недавно. Одни и те же карты выходят. Ха! Надо же. И вам потом будет очень обидно. Если вы обиделись из-за какая-то ложная информация, или на вас воздействовали магически, я говорила и раньше, троечки, очищайтесь, у вас заберут, просто украдут ваш шанс. Надо отстаивать свое. Мое со мной, твое с тобой. Пошла
куда подальше, и дорога обратно ко мне не нашла. Вот так. Давайте увидим, что ангел скажет здесь. Вот что. Оно вот-вот на пороге у вас. На новые отношения, на новый шанс, на любви, на встречу с любимого человека. Тот, который станет для вас любимый. Но кому-то какая-то жаба завидует из-за зависти в следующие несколько недель. От сегодня в продолжении нескольких недель это произойдет. Эта карта не говорит, что произойдет через несколько недель. Нет, в расстоянии от сегодня, сейчас, в продолжении нескольких недель это у вас на пороге будет. Имейте это в виду, готовьтесь и не слушайте. Да, маловероятно. Что маловероятно? Что маловероятно? Так, я сейчас расскажу, что они начали рассказывать. Это не исполнится, будет маловероятно исполниться, если вы не верите. Значит, если вы верите, будет выбор. Это вам решать. Примите этот шанс или не принимайте этот шанс, но шанс к вам придет в следующие несколько недель. И будет мирное разрешение. Помните, там была карта и страх, и обида, а возможно уже кто-то внушил вам и страх, и обида к человеку, с которого вам суждено начать дорога в любви и новая какая-то дорога. Возможно, вы этого человека уже знаете. Или, если не произойдет в несколько недель, будет в несколько месяцев. От вашей реакции зависит все. Да. Пойдете ли по-новому? Вот новая дорога. Выберете ли вы вот эта звездочка, которая говорит, что ваши мечты здесь сбудутся по этой новой дороге, и любви будет? Ну, здесь надо прощение. Посмотрите, ангелы говорят о прощении из-за мирных решений. Но если это от вас зависит, возможно, кто-то вас уже обидел, вы обиделись, возможно, у вас не было правильной информации, кто-то вас оболгал насчет другого человека, и вы расстались. Жаба вышла, ложь, обман вышел, крадник. На отношения, например, и, возможно, вам сделали. Я помню, что троечкам надо было чиститься здесь. Вот и карты о чем говорят. Это от вас зависит. Работайте, не упустите свой шанс. Шанс дадут, но от вас зависит. Конечно, да. Эта жаба занимается с паучьей порчей. Она делает сеть, она хочет схватить этого мужчину или этой женщины в своей сети. Не определяю пол здесь. Жаба может быть мужчина, может быть и женщина. Из-за зависти. И вот такие сети лепки, да, чтобы не случилось это. Всячески старается помешать. Борется, вот какая борьба идет здесь. Из-за деньги. У нее денежный интерес к вашего мужчины или к вашей женщине. Если женщина статусная, деньги для мужчин относятся, кто-то из ваших знакомых, друг, увидел ее и подумал, зачем этому дураку такая женщина? А мне самому такая нужна. И начинает борьба. А для других такая женщина. А зачем ей такой мужичок?
мне самому нужен такой. И начинается. Потому что мужчина, который направленный, он семьянин, он добивается, зарабатывает денежки, вносит в дом, привносит. Ну, какие-то качества у него есть, которые ей понравились. Или просто от зависти. Даже если не увидела лично, но ставит вам крадник на сакральный. А возможно, хотела деньги собрать, крадник на деньги. А криворукая сделала так, что и отношения забрала. Есть и такая вероятность. Ну все, рассказала, подсказала. Всем вам желаю очень много радость, счастье, и пусть зло обойдет вашу дверь, пусть никогда не войдет в ваш дом, пусть ангелы, хранители, силой рода, силой природы, все духи защищают вас, дают вам подсказки и ведут вам в правильное направление. Пусть все беды обойдут в сторону. Аминь. Да будет так и будет. Пальчики вверх, подписывайтесь, пишите комментарии, будьте более активны. Благодарю всем, которые этого делают. Пока-пока.